Пока нам про Кубок нет времени думать, у нас одна игра за другой, и мы сейчас думаем только о предыдущих встречах, которые мы будем играть с Одессой и с Кемом. А когда закончим игру с Кемом, у нас будет два дня достаточно, чтобы подготовиться и выработать стратегию, которую мы будем употреблять, играя на, кубке, на финале Кубка Украины. Игра в Это будет репетиция полуфинала или другой другие задачи? Я думаю, что мы не можем расслабляться, потому что соперник играет хорошо и, и серьезно. Поэтому, чтобы не потерять свои позиции, которые мы сейчас занимаем, нам надо отнести 100%. и... и и играть даже лучше, чем, чем кто-то ожидает. А для этого надо стопроцентная концентрация и надо, чтобы все игроки понимали, чего мы хотим. Из пары Будивели кто по вашему Знаете, я всегда, если мы играли бы на последних играх чемпионата страны, так игры создаются с трех, четырех. Тогда команда выиграет всегда сильнее. Но на кубковых играх может быть всего. Может команда, которая ничего не показывает, выдать игру и выиграть. А может самая сильная команда в тот день не сыграть. Поэтому я думаю, что в таких кубковых играх выигрывает команда та, которая в тот день лучше готова психологически, физически и морально. Более накануне команда усилилась Александром Сизовым. Что можете сказать о его адаптации? Насколько, вы, насколько вы на него В какой позиции Может быть, этого игрока и не было у нас в команде, если не Чигринов не получил бы травму спины. Эта позиция у нас стала такая проблематическая. И поэтому я попросил у президента, чтобы мы взяли этого игрока. Человек сыграл две игры, профессионально относится к делу, понимает игру, может отдать пас, может сам забить и, и неплохо защищается. Ну, если честно, я очень рад за нашу команду, что мы попали в финал четырех. То есть э, приятно все-таки, что мы обыграли, как раз там в жребии выпала команда черкасские махы. То есть это у нас всегда между ними такие игры проходят, всегда накаленные, всегда очень такие на грани фола, груб, ну, на грани грубых фолов. То есть и я рад, что нам э, получилось их обыграть. То есть дома здесь игра нам не удалась, а на выезде мы очень хорошо сыграли. Но... Ожидаю я, конечно, победы. Я очень хочу, чтобы мы выиграли, повторить достижения. Потому что тогда, помню, когда выиграли 2010-2011, эмоции просто переполняли. И сейчас я верю в нашу команду, особенно по последним играм. Последние три игры мы очень хорошо провели после поражения Нелепого от Львова. И считаю, что для того, чтобы подойти в хорошей форме, нам еще нужно две игры с Одессой и Киевом хорошо провести на должном уровне. То есть и мы, думаю, пойдем в хорошем настроении к финалу четырех. То есть и наш соперник БК «Киев», то есть тоже такая непростая команда. Они любят играть в такой в открытый баскетбол. У них много игроков атакующих, которые любят ну, играть через трехочковые. И я считаю, что нам нужно будет их остановить. И тогда мы можем ну, выйдем в финал, и там будем бороться уже с победителем Другой пары. Будивельник и химик это единственные команды, у которых мы не выигрывали в этом сезоне. То есть, и... то есть мы уже три игры проиграли, а с химиком мы только сыграли две. Ну, конечно, хочется, наверное, сыграть с химиком, потому что все-таки они, как никак они есть фаворитами сезона. И, конечно, Будивельник я тоже уважаю как команду, то есть всех игроков, всех очень хорошо знаю, знаю, что они себя присоединяют, но я считаю, что фаворит в той паре химик, Хоть даже и Будивельник играет э, при домашних трибунах, но я все-таки даю предпочтение «Химику» и хочется с ними сыграть в финале, если мы попадем. Буквально накануне полуфинала в нашей паре. То есть мы сыграем с «Киевом» здесь, дома, в рамках чемпионата то есть это будет как своего рода репетиция полуфинале и это две разные игры, разные задачи, и ну, разный подход вообще к этим Ну, у нас получается, когда мы узнали нашего соперника в, в полуфинале, то есть, как бы, ну, знаете, как бы думали, что вот нам повезло, но я говорил, и думаю, тренер тоже говорил, то есть, что нельзя думать об ИК Киеве. И у нас еще впереди есть очень важные игры, у нас еще впереди с ними игра в чемпионате. То есть, это мне напоминает, как в том же, когда мы в Кубковом, когда выиграли кубок, мы перед полуфиналом играли с Донецком, точно так же было у нас. То есть, понятное дело, что, возможно, тренер оставит какие-то, то есть, какие-то заготовки, то есть, оставит на полуфинал, но мы на эту игру тоже будем настраиваться, как на победу, потому что сейчас нам нужно свою, то есть, до второго места уже трудно нам будет, ну, на второе место подняться, а вот свою третью позицию мы должны удерживать в чемпионате.